Всем привет! Сегодня я не одна, но и не с Кариной, а с Эвелиной. Здравствуйте. Сегодня у нас пополнение в семье. Сегодня вы, наверное, знаете мою кошку Мусю. Она сегодня родила пока что 3 котят. И там пока что все в крови. Но не все, она, конечно, облизывается. Пойдем смотреть. Пойдешь, Игорь? Почему? Пошли. Идем. Да, идем. Идем. Буча, стоять! Мне мама сказала не выпускать. Буча. Так, здесь моя кошечка находится сейчас. Сейчас я вам покажу. Вот. Такая вот у нас. Вот 3 котят. Маленькие, все в крови у нее там. Первый раз, конечно. Кстати, да, она рожает первый раз. Рожать первый раз очень трудно. Но она справилась, она умница кошечка. Может быть, будет рожать еще, я не знаю пока что. Пищат они там у нее. И очень печат. Самое главное, чтобы она не съела этих котяток маленьких, миленьких. Потому что много раз на котенке кровь. У всех котяток кровь. Думаю, что она их не покусала. Вот такое вот у нас случилось сегодня счастье. Если вы хотите знать больше о моих новых котятах, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!